Вопрос соблюдения правил вылова рыбы у берегов Абхазии по-прежнему остается актуальным. Согласно постановлению Кабинета министров республики, запрещается экспорт свежей, охлажденной или замороженной промысловой рыбы во время путины, за исключением экспорта мороженой рыбы российскими предприятиями. Юридическим лицам и индивидуальным предпринимателям запрещается привлечение к промыслу рыбы иностранных рыболовецких судов с пелагическими разноглубинными тралами, обеспечение контроля за общим количеством судов, принимающих участие в промысле, возлагается на Госкомитет по экологии. По правилам рыболовства у нас обозначены запретные зоны. Это на устьях рек, это береговая 500-метровая зона. Вот эти зоны были нарушены. По нарушению просто зоны они были оштрафованы по 3000 рублей. Это просто нарушение зоны. Такие у нас вот штрафные санкции. Но если на судне, на рыболовецком оказалась рыба, тогда она уже считается в двойном размере от стоимости, специально вот по нашим установленным таксам по исчислению ущерба. Вот по этим таксам на одном из кораблей было 50 тонн рыбы, за что они за ущерб, нанесенный выловленной рыбы в запретной зоне, они были оштрафованы на 600 тысяч рублей. А на другом судне было обнаружено 5 тонн рыбы, за что они были оштрафованы на 60 тысяч рублей. Также есть судна, оштрафованные на 120 тысяч рублей. Очень тяжело капитаны турецких судов, турки, будем так говорить, они с трудом это воспринимают. Очевидно, у них не такие порядки и правила, там по-другому работают. И здесь им чуть-чуть тяжеловато, но мы предупреждали, предупреждения были в несколько раз. Они из зоны не выходили и наоборот начали ловить рыбу. Конечно же, это нас возмутило, и вот вышло из всего этого процесса, вышли вот такие постановления о штрафных санкциях. Нарушители должны оплатить штраф в течение 10 дней и предоставить квитанцию об оплате. Все штрафы перечисляются в республиканский бюджет. Рыбоперерабатывающих заводов в Абхазии всего 9. В целях эффективного использования биологических ресурсов, а также охраны промысловых рыб у берегов Черного моря республики для них действуют одинаковые правила. По фрахте работает с заводами, Сухумский завод. И вот здесь, допустим, Сухрыбкомбинат плюс, это Сухумский завод, но у них еще один завод в Ачигварах стоит. Но судно называется Хапал Осман, которое оштрафовано за ущерб вот 600 тысяч рублей. Вот здесь есть 60 тысяч рублей, здесь есть 120 тысяч рублей. Келимоглу, Сухрыбхоз 1, Келимоглу 4, Сухрыбхоз, просто Сухрыбхоз есть, Шабан-Кияк 1. На 3000 рублей очень часто мы штрафуем. Это нарушение зоны. Когда рыбы нет, мы не можем им предъявить. А когда нет рыбы, 3000 рублей штраф за нарушение зоны промысла. В период Хамсовой путины у берегов Абхазии проводятся плановые рейдовые мероприятия. По словам Мурмана Соломка, в них задействованы экологи и пограничники. Совместно проверяют улов, соблюдение правил рыболовства. Рейды осуществляются в благоприятную погоду, учитывается и состояние моря. Мы заранее должны сообщить им, что такой-то рейд намечаем. Они выбирают по погоде. По погоде корабли в море должны все находиться. Обговариваем время, или с Ачимчирской бухты выход, или с Сухумской бухты выход. 2-3 человека наших экологов, пограничники абхазские также, и вместе высаживаемся. Я лично в этом году уже один раз был, все ребята по 2-3 раза уже ходили осматривать суда, рыболовецкие суда. Подходит корабль,
мы не имеем права без пограничников, не имеем права, это за иностранное судно, без пограничников мы не имеем права на борт его заходить. В этом сезоне общий допустимый улов хамсы в осенне-зимнюю путину составляет 52 тысячи тонн. Период хамсовой путины в абхазской акватории Черного моря был открыт в декабре и продлится до 1 мая. Шазина Ханагу, Алексей Гухава, Давид Авицба, Абхазское телевидение.